Я услышал скрип и понял, я тут не один. На потолке в углу висело что-то, как будто оно прилипло. Оно смотрело без лица, без глаз, но я чувствовал, оно смотрело. Я закричал, но рот не открывался, будто кто-то удерживал меня изнутри. На зеркале было написано: «Ты стал одним из нас». Я посмотрел вверх, а теперь я висел на потолке, а кто-то смотрел снизу.